серед постійної напруги спорт підтримає тебя. Я просто воспользовался. Ну, у меня ну, очень много контузий. Больше десятка контузий. Ну, вот, я даже не знаю, что делать, типа, куда обращаться. Кто может знать, помогите, пожалуйста. И не своими долларами все заполонили. Пора вводить санкции. Легитимность действующего главы государства, она закончилась. Тільки послухайте, яку ж сумну історію розповів ось цей окупант про те, як він одружився перед війною, а та його покинула. А той був поранений, отримав гроші, які перевів тоді ще дружині на покупку квартири. Квартиру дамочка купила, але після цього подала на розлучення. Ребят, всім привіт. от я сам шаман. О, ви відео моє бачили. приехал со словом в отпуск. жена вот, С женой разошлись. получается так, что типа мы с ним поженились, это все перед СВО. Потом, типа, я ушел туда, вот, получил одно ранение. Вот, она мне типа сказала, переведи меня, эти стрелял, моя мать. Я куплю квартиру, то есть, да, там, ты купила, то есть, да, вот, второе не получил, там, тоже и дал деньги, его, в квартиру вложил все. Вот, в итоге еще получил я еще квартиру, как дедомский. вот, в итоге сейчас он типа, дал на развод, и, типа, вот, я даже не знаю, что делать, типа куда обращаться. Кто может знать, помогите, пожалуйста. Может, кто-нибудь знает, там, что можно сделать как-то? Потому что она просто воспользовалась, вот. у меня ну, очень много контузий, больше десятка контузий средней тяжести, вот. у меня и память ухудшилась, ну не то что ухудшилась, просто моментами пропадает, два осколочных хранения, вот. как бы она воспользовалась просто этим моментом и ну, все сделала возможное, чтобы типа развестись, вот сейчас подала на развод. І гляньте на цю діч у прямому сенсі цього слова. Загинув на своїй СВО. І сім'я тепер отрима за це вбиту качку. Це так за загиблого окупанта з Єдійної Росії попросили мисливців приносити в польовану дичину. Так, друзі, теж присідняйтесь. морозильник стоїть здані СУФУ, в фені на першому етажі. От пів партію уток 15 штук. А тим часом головний воєнний злочинець Путін не побоявся і сів у свій російський літак, який на жаль. Поки в бік мінська таки долетів, і ось на зустрічі з іншим диктатором, той знову заскавчав про переговори з Україною. Кривавий диктатор каже, що Москва ніколи не відмовлялася. Переговорів щодо України можна лише виходячи. Із сьогоднішніх реалій у зоні так званої СВО, нам, звісно, потрібно буде, якщо до цього дійде, а я исхожу схожу з того, що мирні переговори должны бути ви и не с помощью ультиматумов, а с помощью здравого смысла. И основана должно быть на здравом смысле. Но если до этого дойдет, нам, конечно, нужно понять, с кем нужно и можно иметь дело для выхода на подписание юридических обязывающих документов. І тогда ми должны бути полностью уверены в тому, що ми имеем дело з легітимними властями. А ще Путін заявив, що Росія готова до переговорів, але вважає Зеленського нелегітимним президентом. Нагадаю, що на зустріч з Лукашенко до Мінська Путін ще й привіз Віктора Януковича, екс-президента України, зрадника та втікача. Ми даємо собі ачут в тому, що легітимність. действующего главы государства, она закончилась. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференция в, э, в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже недействующего. Зробив заяви диктатори щодо тактичної ядерної зброї. Каже, вона разгорнута в Білорусі і надійно прикриває західні рубежі їх країни. Касається зобліднення э, норм, обязательств Росії в на этой сфере, то мы полностью соблюдаем все наши обязательства в области ядерных вооружений. Здесь нет ничего, что мы бы нарушили нет ничего необычного по сравнению с э, работой того же э, блока НАТО. Александр Григорьевич сейчас об этом сказал. Там регулярно проходят такие же учения, на которых, к которым привлекаются страны НАТО, на территории которых расположено тактическое американское ядерное оружие. С привлечением их военнослужащих, их э, э, боевых самолетов и, и других средств доставки. Поэтому все это у нас происходит в плановом порядке, и мы здесь ничего не нагнетаем, но, как было сказано, все должно быть отработано. Это такая сфера, где нельзя допустить никаких ни сбоев, ни ошибок, ни, ни, ни слаженности. Вот этому и слаженности посвящены учения, о которых вы спросили. С учетом напряженной обстановки на внешних границах союзного государства, в ходе переговоров подробно обсудили вопросы формирования единого оборонного пространства. На белорусской территории развернута совместная региональная группировка войск, российские современные оборонные комплексы и тактическое ядерное оружие. Все это надежно прикрывает западные рубежи наших стран и организации договора о коллективной безопасности. А ще Путин побідкався и на західні санкції, которые створюють, кажется, певні проблемы для России? Приоритетными направлениями в первую очередь, конечно, являются высокие технологии и все, что с этим связано. Будущее, безусловно, за, за эти. У нас накоплен не неплохой потенциал в этой сфере. Мы сейчас только в узком составе говорили о том, что самое главное для нас всех ⁇ это искать приоритетные направления в области этих высоких технологий и помогать друг другу развивать эти компетенции. Тем более, что с, в связи с так называемыми санкциями, а их в отношении России введено было больше, чем в отношении кого бы то ни было в мире, 16 тысяч разных, они создают определенные проблемы, безусловно, мы это видим, ощущаем, но они создают для нас определенные возможности для развития. Там, где мы утратили имевшиеся ранее компетенции, мы их быстрыми темпами восстанавливаем, а там, где они, их не было, они нам нужны, мы их создаем. До речі, у 2023 році так звані фінансові аналітики Росії прогнозували три сценарії краху американської валюти. А послухайте, що тепер ті кажуть, буквально через рік. А у мене ось такий питання. А не можна ли приділити американцям претензію? В тому, що у них є збиточне производство доларів? Да, от вони семі доларами все заполонили. пора вводити санкції. Як бачимо, нагебель СТБ серйозно стурбовані. У той самий час глава російської пропаганди Кія Саян, той, що чоловік пропагандистський Семанян, заявляє, що в цю золоту епоху, коли США абсолютно відмовляються захищати союзників, Росія має вторгнутися у як країн. Ми всерйоз і надовго з нашою політичною повісткою Будем или э, работать вместе, ну или посмотрим, сколько вас хватит. Потому что все, что надо было понять про НАТО, стало ясно. Можно воевать с любой страной НАТО, почти с любой. Америка не впряжется. Америка не впряжется, значит, это просто напор э, карточных тигров. Это знак, что, ребят, ну или вы будете договариваться, или... Відітья, де знаєте, кого поставили? Да, Всі знаєте, я, я не знаю. Друзі, обов'язково напишіть ваш коментар, все, що про це думаєте. Це просто дуже важливо для мене. Поставте лайк і чекайте на наступний випуск.